родилася, на солнышке вызрела. Вот ты, милая моя, на солнышке вызрела, по сенюшкам ходила. Вот ты, милая моя, по сенюшкам ходила, русу косу чесала. Вот ты, милая моя. Русу косу чесала, гребешочек ломала. Вот ты, милая моя, гребешочек ломала, к себе милого звала. Вот ты, милая моя, раскудрявчик дорогой, ну-ка рядышком не стой. Вот ты, милая моя, ну-ка рядышком не стой, попляшу-ка я с тобой. Вот ты, милая моя. Здравствуйте, дорогие телезрители! Сегодня у нас в гостях ансамбль «Родник» из города Южноуральска. Здравствуйте! Здравствуйте! Сегодня, в последнее воскресенье лета, а лето у нас в этом году было очень жаркое, нас приютил санаторий «Урал». Ансамбль «Родник» существует уже 20 лет, и я знаю, что там была такая очень интересная история, как образовался ваш коллектив. Это было где-то на отдыхе, это было очень спонтанно. Вот что там все-таки произошло? Да, это было в Карагайском Бору, в санатории, зимой. Мы поехали, поскольку вся наша компания была из музыкальные, такие творческие люди. Вот. Мы взяли с собой инструменты. Вот. И как-то так получилось, что появилась возможность выступить там. Так. Причем мы даже какие-то сделали там билеты. Но как-то получилось, что мы не бесплатно, не бескорыстно. То есть все нормально, все нормально. Да, еще сказать такое к удивлению, или я не знаю почему так, концерт очень хорошо прошел, мы даже повторили его еще. Причем концерт он не готовился, а так вот кто что мог, кто пел, кто умел петь, тот пел, кто умел играть, тот играл, кто говорил, умел, тот говорил. Вот. И вот так вот видимо, это как-то отложило какой-то след в дальнейшем, то есть почему мы вдруг решили объединиться. То есть фактически можно сказать, что с первого же выступления вас ждал успех. Ну там так получилось, да, что мы сами не ожидали. Концерт был после ужина, и когда мы пришли на завтрак, нас узнавали все, и мы проснулись на утро знаменитыми карагайскими артистами. Так, отлично. То есть на отдыхе происходит очень много всего интересного. То есть не только можно завести курортный роман, но и стать знаменитыми. Слушайте, ну-ка давайте расскажите про ваш роман. Про наш конкретно? Да, про ваш конкретно. Личный. Личный. Наш личный роман очень замечательный, потому что мы учились в одном музыкальном училище, и когда я пришла на первый курс обучаться, Николай был на 3-м курсе, но мы с ним никак не встретились, не столкнулись, потому что я сильно занималась, я была очень отличницей. Я в армии был. А он ушел в армию в этот момент. И когда я была уже на 3-м курсе, он вернулся из армии. Опять же на тот же самый курс на наш пришел, где я уже догнала. Вот. И поскольку я была комсоргом группы, на меня выпала такая честь подтягивать этого двоечника, который пришел, все забыл, ничего 2 не года. знает. Да, ну и вот в результате получилось, что практически за полгода я его подтягивала до состояния того, что мы с ним подали заявление в ЗАГС. То есть фактически творчество – это следствие вашей любви. Ну да. Получается так? То есть оттуда у нас все. еще, Лена не все сказала, было испытание такое временем. После того, как мы это решили объединиться. В общем, Лена, поскольку она была комсорг и отличница, ей дали путевку в Геленджик
на, Москвы да, пришла путевка. на что-то месяц или там... На в общем, месяц по да, теплоходу. на теплоходе, но одной. Вот. Ну и на группу там были еще путевки на Красный Камень в Кыштым, на Новые Ряды. Лена отказывается от этой путевки, потому что на Красный Камень мы могли ехать вдвоем. Ну, в смысле, не с группой, но там как бы Ну, быть быть вместе. вдвоем находиться. Да. А я в это время еще параллельно играл в эстрадном ансамбле. Вот. И тут наш руководитель съездил в Крым, в Симферополь, и нашел там работу для нашего ансамбля. И я тут Лене звоню, я говорю: Лена, все, хочешь жить в Крыму? Все, давай, я поехал зарабатывать. В общем, он поехал зарабатывать место жительства в Крыму. Победителя Ну, этого я встречала потом в одних шортах в октябре месяце. Да, я уехал, не взял даже куртку с собой. Но было лето, я не думал. Но самое было то, что когда он вернулся из Симферополя, я не знала, когда он приедет. Ну, Просто вообще тогда не знала. было сотовых телефонов. Связи и не было абсолютно связь, никакой. Только до востребования. там, и Мы, прочее. я ему каждый день писала письма не по одному, по штуке, по три, в завтрак, в обед и в ужин. Трехразовое письменное питание у него было. Я его подкрепляла, поддерживала всячески, как могла. Писала ему там выдержки из крокодила, чтобы они там смеялись. Все. Он в ответ мне всего 3 письма прислал. Ну, я Ну, настоящий мужчина, скупая, Ну, такая спасибо за мужская эти любовь. письма. Вот я не знала, он когда приедет, и вдруг вечером сидел, мне ёкнуло сердце, что сегодня приедет. Я маме все говорю: мам, пошли Колю встречать. Она говорит: как? Я говорю: он сегодня приедет. И вечером мы пришли, и на перроне, когда уходил уже поезд, уже никого не было. Я говорю: я не могла ошибиться сердцем. Потому что он, ну нету, все, уже вроде все вышли из поезда. И смотрю, стоит в шортах, вот так вот весь трясется от холода, вот с таким инструментом в чехле. Но зато с в вареных электропиано. штанах. И вы его Вестник. укрыли. Я иду в сапогах и в пальто. Представляешь, какое чувство Да, и я, на конечно, расстоянии. побежала. Солнце да яркое белое горит, ой, ночи темные да горячие объятия, ой, сердце девичье ты заговорил. Ой, мама, маменька, да не умею врать я. Любимый мой, лети, как вольный ветер, казачья кровь, да конь твой вороной. Любимый мой, один такой на свете, да не судьба нам вместе быть с тобой. Любимый мой, любимый мой, степи до ковыль до самой до зари, долго ли, коротко, а на двоих дорога. Сердце до девичье ты заговорил, ой, люди добрые, да не судите строго. Любимый мой, лети, как вольный ветер, казачья кровь, да конь твой вороной. Любимый мой, один такой на свете, да не судьба нам вместе быть с тобой. Любимый мой, любимый мой, солнце да яркое белое горит, ой, ночи темные да горячие объятия, ой, сердце девичье ты заговорил. Ой, мама, маменька, да не умею врать я. Любимый мой, лети, как вольный ветер, казачья кровь, да конь твой вороной. Любимый мой, один такой на свете, да не судьба нам вместе быть с тобой. Любимый мой, лети, как вольный ветер, казачья кровь, да конь твой вороной. Любимый мой, один такой на свете, да не судьба нам вместе быть с тобой. Любимый мой, любимый мой. Когда выяснилось, что у нас, значит, ну, не получается там с пропиской и все, в общем, ну, решили, значит, возвращаться домой. К тому времени уже как бы мы уволились,
средства все кончились. В общем, мама, там я написал письмо или телеграмму, попросил, выслала мне денег на обратную дорогу. В общем, я купил билет, и у меня какой-то остается там какие-то средства, ну, чтобы доехать, чтобы как-то чем-то себя кормить. Я думаю, я сейчас, значит, возьму 2 бутерброда с сыром, бутылку пепси-колы, поужинаю и как бы на следующий день уже буду дома. И, значит, объявляют, что поезд, оказывается, идет другим путем, не через Запорожье, как он ехал, а через Керчь. И это все затягивается на 4 суток. А еды нет. А еды только бутылка пепси-колы и 2 бутерброда с сыром. Вот. Но у меня был инструмент с собой, афиши нам тогда напечатали. Это всегда хорошо Вот. помогает. И Всегда. по почице с Екатеринбурга девчонки 2 ехали с отдыха. Вот. Ну и разговорились, я им рассказал, кто я. И они мне начали, значит, кормить, поскольку я им афиши, значит, подписываю, как артиста. И все. И вот так вот я 4 дня, в общем, как бы не дали мне с голоду пропасть. А возвращаемся, там-то тепло еще, а здесь, чем ближе к Уралу, снежок, смотрю, пролетает. Я рубашечку сверху, не с маечку, там и наверх все надеваю. Попутчики как тоже, капуста да, на себя, помогли. чтобы, да, все. Ну и вот так вот приезжаю с этим инструментом, помню, мяс, уже снег пролетает, там, с середины сентября, да, вечер был. Вот, и Лена с мамой тут меня встречает. Ну и тут уже, поскольку уже все уже, значит, это было на расстоянии проверено, все наши чувства. Вот, уже мы как бы уже окончательно все. Россия, она такая, у нее всегда большие дороги, едешь долго и долго, долго и долго. Слушайте, а давайте песню послушаем про долгую дорогу. Тянется дальняя дорожка в родимый дом. Подожди, не грусти, потерпи немножко, кончится дорожка, дома отдохнем. Подожди, не грусти, потерпи немножко, кончится дорожка, дома отдохнем. А дорожка тянется по деревням, селам, эх, пивка в холодном окрошечку махнуть. Подожди, заведи песенку веселую, веселее с песней, короче путь. Не грусти, заведи песенку веселую, веселее с песней, короче путь. Дороженьки ни конца, ни края, и за поворотом снова поворот. Не грусти, да не плачь, милая родная, кончится дорожка, все на лад пойдет. Не грусти, да не плачь, милая родная, кончится дорожка, все на лад пойдет. Через годы тянется дальняя дорожка, через лесы, горы и мою судьбу. Не ругай ты меня, милая хорошая, ведь без той дорожки жить я не могу. Не ругай ты меня, милая хорошая, ведь без той дорожки жить я не могу. Тянется дальняя дорожка в родимый дом. Подожди, не грусти, потерпи немножко, кончится дорожка, дома отдохнем. Подожди, не грусти, потерпи немножко, кончится дорожка, дома отдохнем. А вот вообще кто у вас занимается подбором репертуара? Как вы к этому... Вот наверняка есть какие-то определенные принципы, по которым вы
говорите, да, эта песня наша? Ну, у нас есть руководитель. Да, подбор, Все решает руководитель. да, Всё подбор по своей репертуара – это железной очень рукой. непростое дело, так Мгм. скажем, особенно когда, казалось бы, так столько много песен спето, так много Да. перепето. Большая как бы недостача в том, что мы не пишем авторских песен, у нас их нет, но вот так случилось. И нам приходится брать в репертуар те песни, которые наиболее ложатся на ухо зрителям, для которых мы выступаем. Вот нравится песня, мы вот чувствуем, если она идет в народ, эта песня, то есть она любима, мы ее берем, мы немножечко ее по-своему сделаем, либо мы делаем ее не хуже, чем поет ее исполнитель оригинал. Ну, стараюсь. Я, знаете, какую хочу послушать песню в вашем исполнении. Это самая любимая песня Челябинской области. Самая любимая. Что же это за песня? Галина. Давайте сейчас ее послушаем вместе. Ходил по свету, колесил я много лет, но счастья так и не нашел. Детишек нет, жены вот тоже в общем нет, и на душе нехорошо. Видал я много разных стран и городов, ногами шар земной крутил, что было сил. Да только в сердце свою первую любовь всегда носил, всегда носил. Растет, растет возле дома калина, растет, цветет, на мою на беду. Живет, живет в этом доме Галина, да я никак все туда не дойду. Живет, живет в этом доме Галина, да я никак все туда не дойду. А помнишь, Галя, как я в армию пошел, и от тебя все ждал письма, а друг соврал, что я другую там нашел, и ты поверила словам. Я столько лет тебя пытался позабыть, бежал по свету, как чумной, не чуя ног. Но разлюбить тебя, родная, разлюбить так и не смог, так и не смог. Растет, растет возле дома калина, растет, цветет, на мою на беду. Живет, живет в этом доме Галина, да я никак все туда не дойду. Живет, живет в этом доме Галина, да я никак все туда не дойду. На-на-на-на, на-на-на-на-на, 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 на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на. На голове полным-полно волос седых, да кружит злое воронье. Встречал я женщин умных, сильных, молодых, да не похожих на нее. Промчались годы молодые, ну и пусть, и наше счастье еще будет впереди. А я вернусь, я обязательно вернусь. Ты только жди, ты только жди. Растет, растет возле дома калина, растет, цветет, на мою на беду. Живет, живет в этом доме Галина, да я никак все туда не дойду. Живет, живет
этом доме Галина, да я никак все туда не дойду. Опа! Оп! Живет, живет в этом доме Галина, да я никак все туда не дойду. Живет, живет в этом доме Галина, да я никак все туда не дойду. Но я вот про Галину узнал, я вот тоже вот удивился. Оказывается, это Елена Василек написала для Михаила Евдокимова. Эта Он- песня была написана для него, Михаила. для его жены, его Для жену его жены? Галина, ну как бы зовут. Когда он был жив, он ее пел, а потом, Мгм. когда случилась трагедия, она взяла эту песню себе, и как бы вот в этой песне появилась такая большая жизнь. Да. Она и нам нравится. Она её нравится, себе. она нравится всем, она нравится всем. И все ее, конечно, Да, поют. особенно вот если учесть вчерашний концерт наш здесь вечерний. То есть, когда мы спели Галину, я так подумала, все, надо концерт закрывать. Дальше смысла петь нет. Все сделано, Петь надо все Галину. Потому что в середине концерта такой взрыв эмоций, и потом как бы концерт. Очень сложно было после этой песни опять заставить На народ такой же обратить уровень эмоций. внимание. Да. А вот какую песню вы бы выбрали после Галины? После Галины. «Гуляй, Россия», наверное. Ну нет, мы после Галины, вот у нас как-то сложилась такая традиция, что мы «До свидания, дорогой» поем. Да. А давайте ее сейчас послушаем. Он ее, получается, ищет, да, надо, ждут друг друга. Получается так, что раз, и ну, до свидания. Теперь. Быть заел. Да, быть заел. Давайте послушаем. Давайте ее послушаем. Надоели, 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 надоели мне кастрюли и борщи. Надоели, надоели в самом деле, ты меня сегодня дома не ищи. До свидания, до свидания, до свидания, дорогой. А я еду на свидание, да только не с тобой. До свидания, до свидания, до свидания, дорогой. Она едет на свидание, да только не с тобой. А я еду, улыбаюсь. Я лечу, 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 лечу. И как девочка немножечко смущаюсь, и скорей поцеловать его хочу. До свидания, до свидания, до свидания, дорогой. А я еду на свидание, да только не с тобой. До свидания, до свидания, до свидания, дорогой. Она едет на свидание, да только не с тобой. Затворите, затворите двери рая, в эти двери мне уже не заходить. Что же делать, если я еще такая, что могу мужчину взять и полюбить? До свидания, до свидания, до свидания, дорогой. А я еду на свидание, да только не с тобой. До свидания, до свидания, до свидания, дорогой. Она едет на свидание, да только не с тобой. До свидания, дорогой. А я еду на свидание, да только не с тобой. До свидания, до свидания, до свидания, дорогой. Она едет на свидание, да только не с тобой. А я еду на свидание, да только не с тобой.